Всем привет! Сегодня вторник. Я иду на почту проверить, должны посылки прийти с Алиэкспресс. Дело в том, что по числам они уже должны подойти, но никаких ни сообщений, ни извещений, ни смс не было. Я вышла на сайт, записала номера и проверила по почтовым отправлениям. Там было указано, что находятся в офисе уже. Поэтому иду без всяких опознавательных знаков на авось, как говорится. Заодно проверю, правильно ли эта информация. У нас опять стаял весь снег, но сегодня холодно. Сегодня ветерок с морозом. Лужи подзамерзли. Камеру держать холодно. Еще у меня сегодня такая ситуация. Решила посвятить сегодня день по поводу перерасчета пенсии и заказать справку в бухгалтерии на предприятии. Но опять начинается хождение по мукам. В общем, ситуация такая. Меня сегодня все утро футболили вот до обеда с телефонами. То из бухгалтерии в кадры, из кадров в архив, с архива опять в бухгалтерию, а бухгалтерия трубку перестала брать. Так что не знаю, что дальше будет. Посмотрите сзади меня, сколько народу. Полчаса осталось, еще внутри там человек 6. Стоять не стала, пошла. В общем, друзья, сегодня я опять внимательно села просматривать свое выплатное дело по пенсии. И нашла столько нюансов. То есть тут надо листать законы, смотреть, что к чему, что за что отвечает. Я вообще, конечно, в шоке от таких начислений. Вот посмотрите, как у нас Ростелеком рекламу выкладывает. Уже кто-то юные поджигатели, уже пахнет горелой бумагой, уже подожгли. Вот так у нас раскладывают рекламу. Вот такую помойку разводить в подъездах. Всем привет! Зашла на почту сегодня, получила одну посылку из 3. Сегодня народу нет никого. И это здорово. Также сходила, заказала справку. Хочу, конечно, 2, но там такая неразбериха. Я уже рассказывала по поводу расчетников. Сказали, ничего переделывать не будут. В общем, буду завтра звонить. С этим совсем разбираться. И не попасть в эту архивную, потому что все в другом месте находится. Меня туда не пустят за забор. Так что все будем решать по телефону. Вот такие вот дела. А сейчас двигаюсь домой. Надо идти белку погулять. Набродилась сегодня по конторам уже. Так что сегодня у нас чудная погода. Небо голубое. Легкий мороз. Снега, правда, нет. Снег истаял, лужи замерзли. Но хоть дышится легче. И по такой погоде гуляется легко. Всем привет! Сегодня уже пятница, на улице морозно, снега нет. Вот такая у нас зима в этом. Хочу вместо этого гнезда сделать лежанку вот такую треугольную сюда, чтобы они сами уже забирались маленькие.
и было у них свое место, потому что в это им забираться тяжело. Когда были маленькие, было удобно, а сейчас неудобно. Так что смотрите, что у меня получится. Только посмотрите на эту сладкую парочку. Ну вот, лежанка готова. Ребята уже ее осваивают. И, по-моему, она им очень приглянулась. Так что все получилось. Все супер.